Странно, где холодно. Там ведь только снаружи холодно. А внутри там что? Кофе, коньяк, камин. Странно, где плохо, там тепло. А от этого как бы уже и не так плохо. А у нас тут и плохо, и холодно. Повезло! И еще далеко. А значит, еще холоднее. И темно, ни хрена не видно, куда идешь. В общем, в России три беды. Холодно, темно и далеко. И еще давно. Вот это все давно. Да всегда. И эту родину мы любим. Нет, правда, потому что если ее еще и не любить, тогда вообще непонятно зачем. И чем здесь хуже, тем больше любишь. От безысходности. Поэтому и умирать не страшно. Поэтому героев полно. Ура! Нечего терять!